Это новости на БТБ. Здравствуйте! В помощь Донбассу сегодня в полдень машины с украинским гуманитарным грузом из Киева, Харькова и Днепропетровска отправятся на Луганщину. Ожидается, что на Донбасс колонна прибудет днем. Важно, чтобы боевики пропустили миссию по контролируемой ими территории и гарантировали безопасность. Груз на месте передадут Красному Кресту. А уже международная организация обеспечит выдачу помощи людям, которые стали заложниками террористов. Основная часть груза – украинская помощь. Однако есть и другие страны, которые принимают участие в этой международной народной гуманитарной миссии, отмечают в администрации президента Украины. В целом, 6 июля департамент чрезвычайных ситуаций поставил на восток Украины 250 тонн продуктов, 800 спецпайков, более 9 тысяч литров воды, тысячи буханок хлеба. Это не считая помощи от волонтеров. Гуманитарная колонна из России снова начала движение. Российский гуманитарный конвой провел ночь на территории авиабазы под Воронежем. На ночлег остановились как минимум 100 белых КАМАЗов, где в настоящее время находятся остальные 150 грузовых автомобилей, первоначально находившиеся в колонии, не сообщается. Скорее всего, они в Ростовской области, граничище с Луганской. Вероятно, конвой разбился на несколько колонн и собирается пересекать границу в пограничном пункте Изварина. Так, грузовики с гуманитарной помощью сразу попадают на территорию, которую контролируют сепаратисты. Напомню, Украина согласна принять груз только при условии, что его будут сопровождать на территории нашей страны представители Красного Креста. В самой международной организации заявляют, что не контролируют груз и не могут ничего сказать о передвижении грузовиков и о их содержании, так как их представителей в составе колонны нет. Предоставление России гуманитарной помощи Украине – это ловушка, так считают представители многих стран. Об этом заявил замглавы администрации президента Валерий Чалы. Отказ принять гуманитарную помощь от Российской Федерации может привести к началу полномасштабного конфликта. Вследствие любая помощь войдет совсем по-другому, под видом так называемых миротворцев и вооруженного конвоя, отметил Валерий Чалы. И добавил, перечень стран, которые будут оказывать помощь Донбассу, определял Международный комитет Красного Креста. В рамках также международного права не принято блокировать предоставление гуманитарной помощи, даже если страна сама может обеспечить такого рода поддержку, подчеркнул Валерий Чалы. Верховная Рада снова отказалась менять избирательное законодательство. Ни один из предложенных законопроектов не нашел поддержки у депутатов даже для включения в повестку дня. О том, что сейчас происходит в стенах парламента, нам расскажет наш корреспондент Вера Свердлок. Она с нами на связи. Вера, доброе утро. Какие новости у тебя к этому часу? Здравствуй, Катя. Действительно, депутаты отказались изменять избирательное законодательство для предстоящих парламентских выборов. Причина все та же. У депутатов просто не хватает голосов. Напомню, во вторник наилучший результат в 200 за был у документа Сергея Соболева, который предполагал проведение перевыборов по пропорциональной системе с открытыми списками. Однако 26 голосов все же не хватило для окончательного принятия решения. Видимо, два дня кулуарных переговоров так и не дали не дали результата, как сегодня с трибуны Верховной Рады Сергей Соболев даже пошел на некоторые уступки в своем документе. Он согласился уменьшить проходной барьер для партии до 3%. Не помогло и это. Депутаты вновь провалили документ, в этот раз лишь 170 за. Сейчас депутаты работают по повестке дня, уже есть определенные результаты. Депутаты проголосовали в целом за законопроект о создании военных прокуратур. Такие ведомства будут созданы лишь на время проведения антитеррористических операции военные прокуроры будут следить за руководством АТО на предмет отсутствия предательства и на предмет целесообразности отданных приказов. Кроме того, сегодня в повестке дня у депутатов ряд важных законопроектов. Депутаты должны вернуться к вопросу рассмотрения введения санкций Украины против России. Кроме того, во втором чтении сегодня законопроект о реформировании газотранспортной системы и, конечно, конечно же, люстрация. Что касается э, немедленного очищения власти, сегодня этого под стены Верховной Рады пришли требовать около полутысячи украинцев среди митингующих представителей различных политических организаций, правый сектор и автомайдановцы. Отмечу, что акция проходит мирно, однако охрана парламента усилена, Верховная Рада цеплена милицией. В свою очередь Александр Турчинов заверил и митингующих на улице, и депутатов в сессионном зале, что сегодня, вопрос, что сегодня рассмотрение вопроса иллюстрации избежать не получится. Александр Турчинов просто не отпустит депутатов, пока пока они не проголосуют. Вот такие новости на эту минуту, какими будут дальнейшие голосования депутатов и результаты их работы, сообщу уже чуть позже, Катя. Спасибо, Вера. Вера Свердлок была с нами на связи с парламентом. Она продолжает следить за событиями в Верховной Раде. Но ну, а мы движемся дальше. Граница Украины с Россией необходимо обустроить должным образом, ведь в будущем это станет граничная зона ЕС, отметил вице-премьер-министр Владимир Гроссман. По его словам, Европейская техническая миссия оценит масштаб работ по обустройству границы Украины с Федерацией. На участке не будет стены, но возможно будут ограждения, рвы, электроника, системы сигнализации и предотвращение проникновения, подчеркнул вице-премьер-министр. Разведка АТО выявила более 600 боевиков и танки в поселке Рассыпной Донецкой области. В пресс-центре АТО подтвердили освобождение села Горное возле Первомайска. А вот информацию о якобы тяжелом ранении главаря формирования ДНР Игоря Агиркина не соответствует действительности, отмечают в пресс-центре АТО. Тем временем террористы проводят перегруппировку своих сил. Боевики ведут ожесточенные контратаки сразу по нескольким направлениям. Наиболее сложная ситуация в районе Лавайска, Горловки, Донецкой и красного луча. Украинские десантники и пехотинцы блокируют восточную часть Луганска. Совместными усилиями они выполняют боевые задачи в районе поселков Новосветловка и Хрящеватая. Об этом информирует спикер АТО Леонид Матюхин. В пресс-центре АТО также сообщают, что террористы продолжают обстрел силовиков. Ведется огонь и со стороны России. Также дважды был обстрелян аэродром Луганск. Спикер АТО обратился к мирным жителям, проживающим в зоне проведения операции, с просьбой быть осторожными с подозрительными предметами. Особливо хочу наголосить. Особенно хочу подчеркнуть для родителей и детей, живущих в зоне АТО. зоне Не поднимайте подозрительных предметов. Не поднимайте подозрительных предметов, таких как ручки, зажигалки, детские игрушки. Даже если эти вещи выглядят Досить коштовными, даже если эти вещи выглядят довольно ценными. Террористы, отступая, оставляют после себя мины, которые запрещены всеми международными конвенциями. В результате боевых действий на Донбассе ежедневно умирают в среднем 70 человек. Такие страшные цифры приводит Организация Объединенных Наций. По данным ООН, число жертв конфликта за последние несколько недель удвоилось и составляет 2086 человек. Общее число раненых с начала конфликта превышает 5000 человек. Эта информация включает данные о смерти украинских бойцов, мирных жителей и пророссийских террористов. ВОН подчеркивает, что количество жертв среди мирного населения может быть занижено и за нехватки информации. Предварительные итоги международного расследования катастрофы Боинга-777 лазийских авиалиний в Донецкой области обнародуют в сентябре. Об этом сообщили в Нидерландском совете по безопасности. В обобщенном отчете будет содержаться расшифровка данных черных ящиков, переговоры диспетчерской службы, показания радиолокационных станций и спутниковых снимков. На их основе будет подготовлен итоговый доклад. В нем должен содержаться ответ на вопрос, кто же сбил лайнер, на борту которого находилось 290 человек. Но тем временем национальная валюта продолжает укрепляться. На открытие торгов доллар упал на 10 копеек. По сравнению со вчерашним закрытием межбанковские котировки составили 12,95 и 13 гривен 4 копейки за 1 доллар. С газа на электроэнергию правительство профинансировало реконструкцию существующих и строительство новых электросетей. В частности, предполагается протянуть более 200 километров электролинии в Запорожской области и свыше 350 километров в Ровенской и Киевской. Дополнительные электросети позволят использовать на полную мощность отечественной атомной электростанции. Потребление газа снизится, а электроэнергия увеличится, рассчитывает правительство. Переход на альтернативные газу энергоресурсы обещает стимулировать финансово. Сегодня ухвала на яка Сегодня принято постановление, которое предусматривает использование 500 миллионов гривен на переоснащение котелин с газовых котлов на другие, альтернативные котлы. Также в этом постановлении предусматривается компенсация процентам гражданам, то есть домохозяйствам, по замене устройств отопления с газовых на другие источники, такие как электроэнергия или твердотопливные. Евросоюз готов обсудить возможность покупки газа на украинско-российской границе. Об этом сообщил еврокомиссар по энергетике Гюнтер Эттингер. По его словам, предложение «Нафтогаза» о том, чтобы европейцы покупали российский газ на российско-украинской границе, требует пересмотра условий контрактов. Для этого необходимо согласие как европейских потребителей, так и «Газпрома». Ввиду этого нужно организовать трехсторонние переговоры между Евросоюзом, Украиной и Россией. Ожидается, что новый раунд газовых консультаций может состояться в начале сентября сентября. Нефтяная компания «Роснефть» просит правительство Федерации предоставить ей финансовую помощь. Соответствующий запрос направил президент компании Игорь Сечин. И предлагают конкретные шаги помощи нефтяному гиганту. Самый дорогой из предлагаемых способов выкупить новые облигации Роснефти за счет Фонда национального благосостояния. Это обойдется в полтора триллиона рублей. В такую же сумму оценивается и долг нефтяной компании. Необходимость господдержки нефтяник объясняет санкциями США. И сегодня в храмах освещают воду и мед в знак благодарности Богу за новый урожай. Именно поэтому 14 августа в народе называют медовым спасом. Также сегодня начинается Успенский пост, который установлен перед великими праздниками преображения Господня и Успения Божией Матери. Пост продлится две недели до 28 августа. На этом у меня пока вся информация. Оставайтесь с нами. До встречи.